Глава города Нерюнгри решал проблемы горожан в День Конституции. На личном приеме к главе обращались с вопросами переселения, ЖКХ. Надежда Акимова продолжит тему. На протяжении 6 часов Леонид Олейник принимал население, отвечая на вопросы и вникая в проблемы жителей города. Но сегодня много было вопросов по программе переселения, то понятный вопрос. Были вопросы по трудоустройству. Галина Бахарева на личный прием пришла, чтобы поделиться своей трагедией, которая произошла 2 года назад в ее семье. Ее сын стал инвалидом и сейчас прикован к коляске. Со слов женщины, она и ее 28-летний сын Григорий после трагедии оторваны от общества. В маленькой комнате в 13 квадратов они словно заточены в своем маленьком мирке. Этот вопрос касается не только нашей семьи, как я столкнулась при общении в социальной защите, в фонде социального страхования. Таких очень много. И самое страшное, что молодые люди, молодые парни, девчонки, они теряют веру в людей и веру в жизнь, потому что по большой степени общество стоит к ним спиной. При помощи волонтеров, молодых людей, чтобы их можно было привозить на концерты, на какие-то молодежные форумы. Вот в летнее время было предложение там в рамках работы нашего парка культуры и отдыха хотя бы там раз в 2 недели этих молодых людей собирать, там и шахматный клуб, чтобы они могли на свежем воздухе общаться. Сегодня у Григория наблюдается положительная тенденция в здоровье благодаря регулярному прохождению курсов реабилитации. Однако Галина Григорьевна озабочена моральным состоянием сына, да и сам Григорий начал уже терять надежду. Большую часть времени он проводит только в обществе матери. Я обычно дома долго не засиживался. Ходил обычно везде. Кто к друзьям, кто там. Повсюду. Ну, я такой был человек. Может, эта ситуация, о которой мы рассказали в нашем сюжете, поможет людям открыть себя и с другой стороны. Стороны гуманности и доброты.